Блять, а вот тут, подожди, а сейчас все закрыто. закрыто? Конечно, закрыто. Да ладно. Да нет, все. Здесь, бля, ты прикинь, вообще закрыли все. Классно, Вон там еще, здесь можно вот правее уйти. Нет, там все, там попробовать проехать. Вот сюда вот смотри. Блин, тут тоже закрыто. Ты прикинь. Так, я же тебе говорил, все будет закрыто. Ну ёбаный в рот. Ну это сняли. И куда же погонять? Ну бывает. На ходилку сейчас едем, там осмотр сделаем. Ну давай, Потом да. сдаем место. Давай на ходилку. Вот так. Короче, проблема в том, что нету ни одной трассы, на которой можно было погонять. Я позвонил на Moscow Raceway. На Moscow Raceway до августа нету ни одного трек-дня, когда можно заехать на тачке. Я позвонил на ДМ Мячикова, это по Волгоградке. Там вообще трасса на реконструкции. Я позвонил в Рязань. В Рязани нету сейчас трек-дней. Я позвонил, единственный трек-дни, где сейчас можно покататься, это в Нижнем Новгороде. Ты понимаешь, до Нижнего Новгорода мы немножко охренеем ехать, мне кажется. Хорошо, все-таки довольно подхват от турбулы. Я Да. обратил внимание, очень важная вещь. Когда ты едешь на ДМ, начинаешь ее эксплуатировать, да, там жестко нагнетать, она, понимая, что ты можешь, отпустив газ, нажать его снова, обороты держишь, как на спорт-режиме. Через какой-то момент, когда ты понимаешь, что ты дальше едешь спокойно, она его опускает. На спорте такого не будет. Она будет всегда на 3000. Слушай, ну у тебя комплектация получше, чем в том Polo 100%. Ну, я думаю, что надо брать Джетту и покупать отдельно кожаный салон к ней и делать его зеленым. Едем на Халинское поле, сейчас там будем осматривать машину, смотреть на парковке, на открытой, там, надеюсь, машин нету. Будет это там стоить денег, но ничего страшного. Сейчас скоро приедем. До встречи. До встречи. Бля, реклама Ашана. Блин, зум этот. Как его? Во. Главное, со звука там звук снимается, видео. Да. Несколько раз. Ограничитель. Ну давай катни тогда. Прям вот по прямой стартани. Не то, не то. Аккуратненькая такая штучка. Ну вот и мы, в принципе, сделали наш тест-драйв. Дорогу держит, да? Дорогу держит. Как говорится, чтобы осталось, что потом посмотреть, пускай это будет не совсем. Хотелось бы, конечно, это все сделать, чтобы это было максимально. Ну, машина отличная, как мне кажется, она даже достойно сделала меня немножко. Слушай, интересно, а колеса нигде не может прорвать от камней, если я так делаю? Может. Здесь нет. Хуёвые камни-то. Смотри, все-таки погрели, видишь?
нижнее, ближнее это, синее посинело. Ну ладно, все нормально. Маленькие тормозочки. Ну что, 9999, часть вторая, как говорится, тест-драйв и... Слушай, а расскажи вообще про эту машину, что у тебя с ней связано, как? Так связано с ней очень много. Женщины в основном связаны с ней. Только женщины. Все остальное. Понимаете, что нельзя, как говорится, сесть на лобок, если, как говорится, в жопе нету леща. Вот. На капот. А, нет, я думаю, что смотрите. Не будем. Это же все-таки не ВАЗ. Но, ребята, отпуск, прекрасная пора. И, как говорится, скоро мы все пройдем на выход и будем ходить пешком. В принципе, вот и все. Там хоть звук-то был слышно? Да.